Dobra, witajcie w kolejnej serii, z tej strony oczywiście Emmy, dobra już. Kurde, dobra już, grajmy, bo zaraz nie wiem z kogo. Coś rąbne. Po rusku, trudno, przeżyjecie to. Ja też to przeżyję, co tak. No. Czy dobrze to paliłam? Nie wiem, czy dobrze to paliłam, dobra, coś tam. Nowa gra chyba, tak? Po rusku tam, pierwsze to chyba. Ojej, już napisy są po rusku, informacje w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj wydarzyła się katastrofa, samochód pociągowy, że tam człowiek spadł pod pociąg dzisiaj i tak dalej, nie przeżył tego, została z niego krwawa miazga i tak dalej, no. Oczywiście standardowo subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę są mile widziane, dobra, dobra, dobra. Pod każdy film z tej serii Call of Juarez, dobra. The Carter, dobra. Господи Боже! Куда? А? Что? Oj, zaczyna się akcja. Jezu, co ja robię? Jezu, ma coś od... Boskie szoty, nic nie widzę. Coś na mnie leci, kurde. R? R, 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 co teraz? R, R, przeładuj. Kurde, moć. Ja umieram, co się dzieje? A kto to? Ty spierdzieloj, ty. A co to, ty? O, ja mszczeloć mam. Z tyłu, z przodu. Przeładuj w kółko. Właśnie odpierdziela. Dobra. No elo, elo, elo. Jak mam się chować? Ty się chowaj lepiej, kurde, nie. Wyskoczyłeś i nie wiem, co ci odwala. Do kogo ja, kurde, strzelam? Zaraz tu umrę, o. O kurde. Jezu. Co się dzieje? Do jasnej cholery. R, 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 ciągle tylko R. R, R. Szalona autostrada. I po rusku gadają, dobre. Nie gadają po rusku, będzie zarobista seria. Znowu R. R, R. I w kółko R jakiś. Do kogo mam strzelać? Halo, do kogo ja strzelam? La, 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 la. Co słyszę? Co mam słyszeć, ty? Co tam? O tam coś. Ale po polsku gadają, dobra, dupie to mam. Gdzie te gównie przeciwniki? R, R, kuko, tylko przeładuj. Przeładuj, nic nie widzę w ogóle, ale dobra. Jakąś gułę tylko widzę. Skończoność amunicji mam chyba. O, tam są skurwysyny, jedne. No, gdzie te gnoje? Do kogo ja kurde strzelam? To, chryb już znaj. Nie wiem, co to znaczy, mam to w dupie. O Chryste Maria, bo co coś tam. Tam z przodu są te debile. A z przodu są te gnoje. Kurwa, co z tym obrazem jest? Co się odpierdala dzisiaj? Dlaczego mam ciągle ładować? R i R. Kurde, widzę was, gnoje. Jakiś kurwa snajper jeszcze do mnie jebany strzelu. O Boże! O Boże! O Jezus, co za akcja, Jezu. Ciągle tylko ładuj i ładuj. Zżyte jęki, dobra. Cicho być, dobra? To ja gram, nie ty się zamknij. Co to było? Kurde. Ale.
Давай, остальное то там. Обожаю, боже. Добра соринка, бачи. Ой-ой. Обожаю, боже, только. Ну, ладуй еще шепчей, гро. Ой-ой, обожаю, о боже. Не стой, бабе, да поможе. Тихо, еще рапт. Не вем, что гада. Что ж там? По-русски, не вем. Ну, надалей, что ж. Ой, за 2011-м, что ж, року. Бла-бла-бла-бла-бла. Ёж, можно так поминуть? Давай мне миссии, миссийкой мне давай. Никогда забыла, что ж на интернет так зала. О боже, о боже, бачи. Кто не хочет вмешаться в мексиканскую заваруху и везти туда войска? И многие это одобрят. Однако мексиканское правительство считает, что это можно расценить как объявление войны. Президент оказался... Воевать с Мексикой не хочется. Но и гибель 7 федеральных агентов нельзя просто игнорировать. Значит, передайте дело ФБР. Управление по борьбе с наркотиками не... А, мешка видеть холодно. Слова мешка. Она какая у тебя мишка? А то какие агенты, да, какие агенты. Агенты. Хватит уже. Прекратите эту вашу грызню. Я пригласил помощника заместителя генпрокурора мисс Диксон. Она и возглавит вашу специальную группу. Мисс Диксон? Да. А, это из Limited Edition, то есть так. Карл Хуарес, Декартель, Limited Edition, то есть там. За стыга же опять в 2011 году. Ой-ой, это забитый застал, ой-ой. Так, или же у меня же страшно. Ой-ой-ой. На войне завтра ты ж гине, ой-ой. Картель Мендосы – новая сила в Хуаресе. А главаре Хуане Мендосе известно мало. Ага, видишь, Хуан Мендоза, да? Будем щигать его. Хуана Мендоза. Оу-оу, что это было? Закрыла тварь, добро. Только добро, как венцы. А то и в других силовых структурах. Планируя теракт, Мендоса точно знал, как и когда ударить. Поэтому управление по борьбе с наркотиками ФБР не участвует в операции. Группа совершенно автономна. Так-так-так. Мисс Диксон, меня ждут другие дела. Думаешь, блин, о боже, о боже. Да, будьте добры. Пора вас представить. Ну. Да, бакич, колесь, пищен, или лет, так. Агент Эдди Гуэра. Пришел к нам в управление после армии. Да, надо его шукать, да? Надо его шукать. Якийс Эдди Гуэра, якийс, да? Че то есть тен колесь? И... Из всех агентов управления, занятых в деле Мендосы, после взрыва выжил он один. А? Спецагент ФБР Кимберли Эванс. Ого. Ага, это сам-то агент, ага, ты сейчас забыл. За заслуги. Ага. Кимберли в одиночку задержала опасность. Заслуги получала. Свобода уже. 29 лет. О, курда, ты паня, ты не можешь, а друг. Нам важно, что у нее есть контакт. Только мочь. Ой-ой-ой. Мы подчиняемся вам, но кто старший в самой группе? Детектив Бенджамин Маккол. Из полицейского отдела убийств и ограблений. У него 30 лет стажа и целых 2 медали за отвагу. Да. Детектив из убойного отдела? При всем уважении, мэм, это вне его юрисдикции. Напротив, после теракта дочь Стеллана, Джессика, сообщила детективу Макколу, что накануне взрыва ее отцу угрожали. А значит, есть и подозреваемый. И свидетель. Подозреваемый Антонио Альварес. Ой, да. Ну что, нам никого в коту щигать, вы же не вем. Почему не к нам? Да. Каждого будем щигать, его наперничать. А, да, то. Жовнеза какие-то, да? Вот почему.
Да, агент Гуэра. Они вместе служили во Вьетнаме. И неплохо знакомы. Угу. И теперь двое копы, а один уголовник. О, настемпный стой. Ага. А ты, пан, каким естеш? Агент Эванс, агент Гуэра. Ого. Хвала партии бы документов грачить с пацатом. Чекаш, ким дали, да? Эванс, так? На федеральные службы не рассчитывайте. Не доверять никому. Все работы лично мне. Ага. Мендосе такой удар, чтобы он не поднялся. Так, будь шпаку, як холера. Будь курда, шоланка, як холера. Акция и шоланка. Гра акции и шоланка. Ха, не смешнее. Як холера. Тогда у правительства появится повод ввести войска... Limited edition. Чего так я зажимаю, добро. Окей, не лезь так. Надо показать людям, что если какая-нибудь иностранная скотина попробует тронуть наших граждан в нашей стране, мы ее кишки на статую свободы намотаем. Ага, ешь. Так. Начнешь гадки? Ага. Если дело выгорит, получишь остаток. Чи я тебе можу вибирати, що я цим постачем грати? Ага. Це я вибирам, так? Dobra, tak, dobra, gram kobietą, mam tu gdzieś, jestem kobietą, jest gram kobietą. Dobra, kobieta. Co spacja? Będę pomijać, dobra, filmik wstępny, tak? Trorora, znowu napisy ruskie. O, jakiś pokrzep, dobra, to nie. Można się śmiać, ojoj. Straszne. Ojoj, dzwoni ktoś. Dzwoni, no, co tam dzwoni? Alo, no? Я хочу попрощаться. Можно? Нет, детка, это опасно. Не надо рисковать. О чем разговаривал ваш отец с Альвасом? А что, дичай меня ощущать? Что-то о сделке на 50 миллионов. Я вошла, и они замолчали. Потом Альвары стал угрожать. Он угрожал или взятку предлагал? И то, и то. Деньги или смерть? Пан или пропал? Так какое дело вел покойный Столов? Скупка картелем армейского вооружения. Дура. Гранатометы, противотанковые ракеты, приборы ночного видения. Начался с Столов искал, кто их продает. Да за 50 лимонов. Альварес, похоже, посредник. А кто поставщик, так пока и неизвестно. Нет. Значит, сделка уже состоялась, крошка. Как знать? А ранее недавно завалили город целым морем дряни. Ранее? Они расширяют бизнес? Добро, я, добро, но... Еще как читать? Я с новым грязчомпом. И я грибом. Так, ему шланка так. Дрянь даже в автоклубе. Если это правда, может капнем... Я не знаю, ты как ты. ...бочку меда и прижмем им... И зеленого вам, а я не могу и зарегистрировать на этом компьютере. Это что? Да так мы можем и на этих гребаных террористов выйти. Джесс, ну, не много зарегистрировать, да. Дайте мне попрощаться. Добро. Не придешь, добро. Стоун ну, работал в полиции, а то переходу в дом. У него было много друзей. Я хочу туда. Хватит. Куда вы меня везете? В надежное место. Вы со мной останетесь? Да, на сорьём, ну. А мы пока разворошим это змеиное гнездо. Кстати, есть одна идея. Давай. Враг моего врага мой амиго. А что вообще порядок пикальня, а не это что? Как вы полагаете, межведомственная особая группа справится с задачей? Несомненно, да. Президент настроен положить конец волне наркопреступности. Руководство Мексики обещало свою поддержку. Ребекка Куэллар из Таймс. Может ли расследование стать поводом для военного вторжения в Соединенные Штаты? На данном этапе мы ничего не исключаем. Президент предоставил мне абсолютные полномочия по принятию любых мер против лиц, угрожающих нашему образу жизни. На улицах Лос-Анджелеса, в горах Мексики, в Рио-Гранде, где бы они ни скрывались, мы найдем мерзавцев.